Ну, прежде всего, скажем, слава Богу. Мы рады, очень рады. Наша дочь выходит замуж. Вспоминаем ее жизнь. Вспоминаем, как она жила с нами. Все было в нашей жизни. И мы радуемся, что Бог усмотрел милости и послал Спутника в жизнь. Да. Мы очень рады. Очень переживаем, конечно. Но с другой стороны, радуемся, потому что определена судьба ее. И мы радуемся за нее. Радуемся за Витю. Благословляем их. Благословляем дочь нашу, Виктора нашего. Теперь уже нашего. Да. И радуемся. Благословим ее на браке. Бог ее благословит. А мы, как родители, желаем ее самого хорошего, самого лучшего. Благословений жизни. Благословений всех их задумках, начинаниях. Чтобы Бог их благословил. И мы, как родители, их благословляем. То, что было в нашей жизни, может, что-то негативное, может, мы все это, как говорится, принимаем, как должно, потому что не бывает гладкой жизни. Вот. И радуемся, что наша дочь нашла свою судьбу. Бог усмотрел ее спутника жизни. Да, мы долго молились, долго. И, как говорится, написано, верен обещавший. Верен обещавший. Да. Бог давно обещал. И сказал, что соделает это дело. Ну, он никогда не опаздывает. И мы верили в это. И своими глазами видим, что Бог исполнил то, что обещал. Благословляем их. Благословляем их жизнь. Благословляем, если будут детки, деток их. Леночку, Виктора благословляем. Наследие их благословляем. Да. Детей, внуков, правнуков. Поэтому если все самое лучшее. А кому не лучше, как и наши дети. Ну, мы их благословим, мы их благословляем. Мы их благословляем. Но остальное скажем на браку. Мы их любим. Дорогой мой детенька, я очень рада в этот день, что Бог соединяет наши с тобой сердца и пути, и судьбы в одну. Я рада, что Бог подарил мне тебя, а тебе меня. Я хочу, чтобы Бог благословил нашу жизнь, чтобы мы жили дружно, в любви и согласии, чтобы у нас была прекрасная христианская благословенная семья, чтобы мы всегда радовались, любили друг друга. Благодарили и славили Бога. Я люблю тебя, Витенька. Дорогая моя, любимая Леночка, я люблю тебя. Хочу, чтобы вместе пройти эту жизнь. Всегда быть вместе и славить Бога. Трудности, испытания, чтобы нам быть всегда вместе.